остается время на утро ну, mm -hmm. я понимаю какой руководитель так какой, какой кто да? что что мне сделать чтобы люди от меня не уходили то есть я их не буду учить потому что если они научатся, они от меня уйдут да? но ответ такой попробуй их не учить то есть вопрос такой житейский просто mm -hmm. опускаемся на реалии как mm -hmm. это все как так, вести в жизни окей okay, я просто хочу понять какие реалии у вас какие реалии у меня потому что я не люблю я сейчас просто хочу понять Мои, мои реалии ⁇ это проект 10 человек, у которых 40 часов в неделю, 8 часов в день, и люди работают действительно, не попадая рук. И развитие идет уже ну, в плане тех технологий, которые вы используете. Если вы хотите внедрить какой-то новый подход, это не так, что как бы, я захотел э автоматизацию и все классно пошло. Нет, это инкрементальный инновационный процесс развития проекта по крупиночкам, по маленьким. Я хочу внедрить свою идею. Ну, допустим, у меня там есть идея оптимизации процесса. Например, у нас это раз в две недели, я посчитал по метрикам, что мы можем полторы недели тратить, чтобы быстрее поставку заказчика делать. Я должен, это да не то, что я так сказал, давайте так делать, потому что я такой крутой. Нет, конечно Я высчитываю, я считаю метрики, я считаю вот, цифры. Я прихожу, у меня тоже есть менеджмент, выше меня, да. Которому я прихожу, я это объясняю, доказываю. Но если зависит менеджмент, не факт, что это будем внедрять. Есть еще команда, правильно? Да? Ну, может, я имею в виду заказчик. Я прихожу команде, я говорю, ребят, вот я вот посчитал, попробовал. На ретроспективе обычно это все делается. Ну, если потом ну, если То мы обсуждаем, я доказываю. И я как тестировщик, в этом случае как тестировщик, я инженер, инженер, я должен обосновать свою идею и почему я считаю, что она сработает. Если команда со мной согласна, мы пытаемся эту идею внедрить в одну итерацию, две недели, на есть, чтобы испытать эту идею. Если у нас получается, окей, используем. Не получилось зафакапили. Ну, они не скажут, что я виноват. Виноваты все. Вся команда, все приняли такое решение, общее. Вот, понимаете? И здесь, здесь у вас вопрос немножко был в другом. То есть это мои реалии, которые я говорю. У вас вопрос был немножко в другом. Ну, я еще добавлю комментарий. Реалии есть такие, что да, ИТТ находится на 101. Да? Ну, я, в ну, еще так. раз не понял. Ну, такие, как ты, активных, проактивных, которые высылают идеи в тиме, может быть, на 100 людей, человек 10, правильно, так Все остальные, это, скажем так, проблема, опять же, деньги, клиенты, день, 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 как я называю, то есть, как бы мне делать деньги, да, плавно такая, мы все устраиваем. С другой стороны, потом мы получаем человека, который там, через полгода, у него только одно слово, деньги, заплатили деньги, заработать, работать, у него нет никакой мотивации, мотивации к работе, и потом мы получаем ситуацию, Увольнение сферы, uh -huh. человек не непонятно, чего он хотел, а менеджер бьется головой об стену, потому что он не может понять, что человек хочет вообще. Вопрос в чем? Самый вид вопрос. Вопрос в том, что это есть реалии. То есть, как тестинг это красиво звучит. Но когда мы опускаемся на реалии, то это очень тяжело недели. Смотрите, почему я говорю об этом сейчас? потому, что, знаете, вот есть, опять-таки, мы говорим о цели сейчас, да? То есть есть реалии, есть цели. И нужно подумать, имеет ли смысл сначала к ней идти, да, первое. Второе уже, как ее достичь. То же самое по мнению любой идеи. Вы смотрите в свой контекст. Нужна ли вам эта свобода, нужна ли вам эта активность. Может вас устраивает, что у вас проект ну, вяло текущий, но зато он стабильный, приносит стабильный доход, и он ну, не планируется расти. Да? Но может руководство это устроит вполне, а людей устроит эта работа, потому что им нормально какие за зарплату уходить без всяких там, активностей. Вполне, почему? Ваш контекст. Свобода выбора, опять-таки, вы приняли такое решение, свобода выбора <смех> <Right>. <смех> Техники, подходы методы, ну это по ходу, по, по ходу метод. Вы все равно какую-то как, методологию используете, используете. Правильно, правильно. То есть здесь как бы я, я не пытаюсь это продать. Я пытаюсь просто как бы как ну, донести свои идеи, что ли, как как знаете, и как бы, когда я говорю о том, что надо типа, а, развиваться надо, чтобы было все классно, я даю просто людям повод еще раз подумать. А может это стоит попробовать реально? А вдруг выстрелим? Будет круто, будет энергия, всплыск. Круто, классно, я там всем расскажу. Меня поддержат, либо затроят, закнопят, но я им докажу, что я прав. Ну, кто-то скажет, ну нет, нет, а, блин, страшно, меня затроили, все плохо. И так далее. все это, конечно, зависит от человека, А по поводу того, что делать с людьми, отправьте их на командный тренинг какой-то. Есть тренинги по сплочению команды. Есть люди, есть хорошие психиатры. Ну, извиняюсь, психологи. Извиняюсь, психологи. Которые, которые могут как бы, людям, людям разломать шаблоны. Они могут как бы, нас сделать, буквально на неделю. А их не же желать, чтобы поддерживать, чтобы не упасть. Тоже, ну, тоже как один из вариантов, опять -таки. я не говорю, что это сработает, один из вариантов. Кому-то кому, -то, кому -то поможет тимбилдинг, кому-то поможет там, посидеть в баре с этой командный дух, говорить, эй, дартаньян, все за одного. Кому-то классно пойти на футбол. Но здесь нужно понимать, как ну, вы как проект менеджер да, вы понимаете, что все люди разные и нужно как-то включать коллектив, нужно отбирать людей, принимать код, читаете, читаете там еще какие-то коды, какие, какие люди вам нужны, композицию, команды. какой-то. Вы это все прекрасно знаете, вы это все учитываете и уже исходя от вашего контекста какие люди вам нужны, какой, какой процесс, какой текущий быстрый и так далее, вы уже принимаете здесь решение. Я думаю, я, я думаю, у меня получится ответить на вопрос ваш. А как в случае, ну как, к примеру, определить, насколько вам на введение, дозвона. Но ситуация у нас на проекте, когда перегружены, в принципе, и пойти там положение рабочего времени на введение вот, новых походов, ну, может быть, должен еще раз я пока вас немножко поправлю я не говорю что нужно не для тестирования 2.0 это, это не подход это, это, это как философия если что-то изменить да, да если вы хотите что-то изменить а у вас люди загружены да Но вы нужно сделать на все равно давайте что To, щоб вибратися 2 Я, наприклад, не розумію про кошти для мови. Щоб мовити, це досить інакше питання. А які кошти потрібні, щоб просто бути повільнішим в контексті використання якісь, там бузів, в контексті того, щоб просто скажімо, те, інші використовувати. Тобто, які тут тобто, потрібні гроші? Вы ресурсы, ресурсы? вы не можете придумать выше своей головы, если у вас команда загружена, вы ничего с этим не поделаете. Ну, по крайней мере, если вы можете купить им книги, если не будет время читать эти книги, если вы можете заинвестировать время и обучение, отправьте их на тренинг, там тренинг-центров хватает, в соцсерве, в том же самом, проводят дипам, для тестировщиков, программистов, для всех. Нужно нам только найти нормального тренера, чтобы смогли научить, потому что есть. У мене є ще комент про реалії. Тут накладається власне, дуже класний контекст українського аутсорсингу і часткового аутста. Дуже класне експериментування і ці всі штуки можуть працювати, є, наприклад, фікс-обпайс Перте. Чому? Тому що там ефективність дуже класно цінується. Чим швидше ми її кажуть зробили, тим більше грошей назову. А бувають випадки в українських гравіях аутстапінгу, коли просто платять за голову І от той кейс, що Тарас розказував, наприклад, можливо, була така ситуація, я кажу, що така, коли Тарас приходить до менеджера і каже, я цей таз зробив за пів години, а менеджер питає, а чому не два дня? нам заплатять тільки за ці пів години, а не за два дні на що ти будеш рахувати подальше. Тобто то тут, власне, теж контекст не впадає. Ефективність, вона, на жаль, в наших реаліях не завжди і не всім потрібна. Тобто, якщо краса не платить за годину, а не за роботу. <рес> oui, yeah, ну так, це годинний рейд. А от ставки? Смотрите, насправді, давайте говорити по-честному. Если, например, ви працюєте по Time and Materials, то сколько времени ви потратили? Я, ну, то, я не то Ні, Нет, ну, абстрактно. Вася Пупкин работает да. по тайм-материалам, да. например, да? он сделал быстрее, чем заэстимировал, он должен честно сказать, что он это быстрее сделал. Да. Это Тут правильно. Да. Тут это все это все только как я с своими клиентами да. работаю да. как консультант, да. понимаете? А да. то, что у нас аутсорс сделать, денег, когда я как инженер работаю на трех проектах одновременно, мне платят зарплату одну, а билет как три. Да. Понимаете? Но это несправедливо, согласен. Я скажу, что Я согласен. понимаю, я понимаю несправедливо. Пытается, да. Важно, это несправедливо, да. Это миллион он скажет, давайте снова будем за такие самые вопросы. У нас такие сейчас такие бывают, как рассказывают люди. Хорошо, давайте вот типа... Я швидше встигаю тестовать... Ну да, ты снижаешь свой план, когда тебе возрастают совсем другие вимоги. Так вы подождите, вы тогда, ну смотрите, вы тогда оцениваете правильно. То есть как вы оценили, так к вам и относятся. А если вы будете говорить, сколько стоит разработка веб-сайта? Один месяц, стабильно, любого. А он придет, IPF скажет, а нам нужен корпоративный веб-портал, за месяц разработайте. Вот так вот и приехали. Вот и не разработайте вы. То же самое здесь. Оценили заниженную оценку изначально. Или завышенную, например. Вот как будет относиться всегда. Вы не профессионал, значит. Профессионал это который а если задача такой за ты не стыкался, за какой ты по стыкаешься? А тогда нет четких -то эстимаций, там риски вычитываются Тобто ну, я говорю в продавлено... плюс, відповідності роблю швидше. Наступний раз до мене приходить з тою задачою, я вже не можу сказати знову ті самі, я вже маю... Задачі, одинакові задачі не существують в природі просто-напросто. Всі задачі унікальні. Контекст різний міняється. Всього у вас сьогодні 27, завтра 27 – один місяць. Ну, фактично, якісь Можливо. там регрешні кейси автоматизовані, треба їх мейнтейнити. І... Там є 50 кейсів, ти, ти кажеш 10 днів, треба робиш їх за 7 днів, наступний раз тебе підходить, там есть 45 на проектах, ты уже ты, же не, ты же не можешь сказать, ты больше не 7 дней, бы ты уже их за 7 дней срубил ты с кейсами сам проснулись, ты с дачей умирал, ты же можешь ты можешь сказать, ты, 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 ты можешь <свист> аргументировать <свист> это почему ты за это сделал за 7, а сейчас ты не можешь с ним делать потому что сейчас, например, напарник заболел, либо у тебя там температура либо ты будешь на работе не 40 часов, а 36 часов в неделю, тебе нужно будет своим делам уйти ну или ты считаешь, что надо протестировать лучше либо, либо ты говоришь, нужно еще дополнительные проверки провести вот здесь. Тестирование про скейсы недостаточно обычно, всегда все это нужно еще где-то исполнить. Вообще, что такое тестирование? Давайте разберемся. Тестирование имеется в виду checker пласт explorer. Что такое чекинг? Ну, это тест-кейсы и есть. Это чекинг, это не тестинг. Это, да, да, пасит, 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 пасит. Ну, А ісследовання це когда ви вже іщете, вже як спеціаліст, як інженер. Вот що такое тестування. Це вже не для махозяйка. Можна коментувати, бо я тут певний один не, не тестувальник і не розробник, який 10 років працював в Західній Європі в, в іншу сторону баррикади. Тут зараз теж працюю власне як замовник програмного забезпечення. І відверто ви товариші в судорових умовах, якщо у вас є вільний час. Вивчити той контекст. От Ніхто зараз не говорить про те, що а, чого бракує замовнику, це а, не просто кваліфікованих програмних розробників чи там команди, але людей, які говорять мовою контекста. Тобто, якщо у вас є зайвих півдня, ну, то покопайтеся, якщо ви, наприклад, в фінансах чи в медицині. Як говорять люди тою мовою? Тобто, що, наприклад, у мене був тест-кейс, умовно, вибрати індусів, тобто Ача, інглиш. Не спіджілі інглиш, але тим не менше да? була команда з України, була команда зі Штатів. І от на користь кого ми вибирали ті люди, бо американці розмовляли моєю мовою. Тобто у мене, у мене була тема це Corporate Social Responsibility, CSR. Вони не полінились подивитися, що це за мова, тобто, якими текстами говоримо. Вони почали на третій конференц-хол розмовляти зі мною моїми термінами. Тобто, і це прекрасно. Тобто очевидно, що ми пішли з ними, хоча вони були в 5 разів дорожчі, ніж всі інші, індуси те зробили. Що українці зробили, а нічого не зробили. Вони мені говорили пасі, і інші підживли ще гірше, ніж англійські. Відповідно, ми їм сказали до побачення. Я говорю загальному, говорю не про тестувальників. Але питання, маєте вільний час, так почитайте про медицину, що за термінологія? Це суперовий контекст. И на наступный проект он заплатит больше, у вас есть лучшие карьерные, и вам не нужно на работу. Я, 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 я не не немножко дополню, очень, очень классная тема, я просто согласен, и я эту тему еще могу немножко сейчас развить. Потому что, я вам приведу даже банально простой пример. Банковский проект. Банковский проект, там, UBS, есть там, Barclays, какой там еще есть? да, Barefoot, Capital. Вот, и, ну, как-то как, как набирается набираются люди, продали большой проект. Ну, уже продали, как нужно набирать людей, хантят людей, набирают, набирают. Набрали команду людей, но ну, а проект еще не зашел. Там, требования формируются, еще какие-то согласования, там, еще последние активности заканчиваются и так далее. Но команда уже готова. Вот, уже можно стартовать. Чем заниматься? Им говорят, ну, подождите проект, можете дома посидеть. Ну, обычно, некоторые компании. А другие компании поступают с умом, с инвестицией. Они этих людей отправляют на курс инвестиционного банкинга. И чтобы они пять дней в Лондоне, или даже в Киеве, за сколько денег, вот, типа, можно пригласить тех тренеров, обучили их в контексте, в котором они будут работать. Например, реально жизни в Киеве такое дело. эту идею дальше. Давайте с вами подумаем. Ну, представьте, банально. Я заказчик. У меня свой, свой продукт, ну скажем, Сервис по бронированию кинотеатра с мобильного телефона. Ну, мобильное приложение. Не знаю, есть такое, нет? Смотри, прикольно. Аймакс Мани. Нет, да? Аймакс Мани. Вот. Смотрите, в чем фишка. Мне нужно найти тестировщика, который будет тестировать это мое мобильное приложение. Теперь вопрос. Кого я возьму? Васю с опытом тестирования веб-приложений? Или Колю с опытом тестирования нативных Android приложений. Почему? Опыт в контексте. Опыт в контексте, соответственно. А давайте подумаем. Может ли вот этот второй тестировщик запросить у меня больше денег? И заплачу ли я ему? Может и запросить. Ну, если он докажет, что он знает. А что ты парфи Коля дуже хочет научиться? А это уже зависит от меня. Какой а он мне хочет, что он покажет Коля, что он реально хочет. Это уже зависит, от меня. Если мне, допустим, нужен джуниор, да, но я еще либо джуниор, либо медла, еще не определился, например. Да, я могу его взять на перспективу, потому что у меня синер, который его научит. Если у меня синера нет, мне нужен один тестировщик, я все этого джуниора не возьму, потому что мне нужен человек с опытом уже. И теперь давайте подумаем. Если, например, этот уже, ну, как Вася, Коля, не важно, Поймет, блин, круто, вот меня как мобильного меня покупают. Я теперь буду писать везде в CV, на рынке, я, тестировщик, только мобильных приложений. И из -за этого буду, буду драть на там, 500 долларов выше зарплаты чат думаю, вполне продаваться, он будет на рынке нормально. Потому что если вы позиционируете как эксперт именно в этой нише, именно в этом контексте, и так делают, ну, посмотрите в остальные контексты в бизнес. Строители, там, блин, я там эксперт строительства, именно только фундамент, например. А есть, есть, есть интеграторы, которые уже там этот фундамент, либо там стройка, это все людей разных да, интегрируют. Да, то есть, ну, там уже более рынок выше пошел, у нас еще идти только развивается. Ну тут палка на два кінці, тому що все-таки в нас ще ну я не знаю, це особиста думка в нас, і ринок ще до вузьких спеціалістів не є готовий. В нас хочуть, щоб ти прийшов на роботу, токар-пекар і тека. Вперед. Ну, все. Ще. Я я, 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 я займався обосом поїздка роботи в Лондоні, в Штатах. У них спрашують. Ну тобто я чітко знаю, наприклад, по тестуванню, допустим, банківських, от. Якихось. Тобто там фінансово, там вимагають економічно навіть освіту, бо є такі нюанси. що Людина, яка там має великий досвід тестування, вона до того далеко, до цього нерву. Ну, ладно, зайняті буде. Сюди-сюди не там овердрафт, не туда, ну вибачте. Ні, В Європі, в Америці вже спрашую. Дійсно, я направився і так, я перевіряв ринок їхній. Вони кажуть, у вас є автомобільної промисловості? ну нет, но я такой активный, я научусь. Не, нам такие не, -не, она, так не <с надо. Нам нужно, у вас классные CV, все у нас для вас другой проект. Вот там, дают какой-то Java интерфейс. Ну, уже люди понимают, они же на, грабли вот эти вот наступили, от этих вот я дуже хочу. Все Но, например, рады, все раду. Якщо подивитися, я звідно з контекстом технічним, але не звідно з, наприклад, у групі финансов. Ми в даний момент відправляємо програму з фінансами», тобто мені, як в тому я набагато вирідніше випчити, скажем, у что що потрати причати на тестування, ніж на фінанси». Чому? доступ до финансам, набагато менше зарахують, ніж, кажучи, навыки в то есть То есть, конечно, я должен ориентироваться в этой теме, но, в большей части часа мне важно на автоматизованное, а не на финансы А я скажу не факт, скажу почему. Потому что я считаю, что тестировщики заниматься автоматизацией не должны. Это дело программиста. Тестировщик должен написать, если мы говорим о UI автоматизации, да, мы пирамиду должны понимать, да? Поднимать, да? И, вот, смотрите, UI метод. Что делает тестировщик? Тестировщика что нужно? Логика. Бизнес-логика этого теста. А вот реализации, драйвер, find, buy, клик, select, for, и плюс, плюс, ла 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 То это за... не нужно да. вообще да. знать. зачем? Если хочется заниматься, Я вам скажу, мои реалии, да. мои реалии. Да. Мои реалии. Да. Программисты пишут, поддерживают и фиксируют эти тесты. то есть, для программиста это вважается минус, когда он на автоматизованное тестирование. Это в какой стране? В Украине, да. <laughs> в Европе, в Америке нет. Это нормальный процесс. Acceptance test driven development. Все сейчас к этому процессу стремятся. Вы пишете Selenium тест, программист, пишет Selenium тест на основании сценария, который тестировщик. Программист пишет этот э, тест в а дальше начинает реализовывать функционал. И у него приемка его user story, его задачи является, что этот тест проходит. Работает. Садишь, а -тест. Почему? Юайный да, тест, -тест. -тест на UI. Пишется и UI, и юнит. И программист выдерживает полностью всю пирамиду автоматизации. Это немножко ломает шлаком, я, я понимаю. Потому что, а знаете а, почему? Потому что раньше мы работали немножко по-другому. И все эти инструменты автоматизации, которые нам продавались, и реально продавались, что кипит из компьютера, и так далее, они продавались. Что они обещали? Что они обещали? Они говорят, что вы возьмете все ваши тест-кейсы, вручную их прогоните, рекордный плеер, и все будет шикарно. Изначально, изначально так и было. Изначально так. Я вам скажу историю. Так и было изначально. Потом... Прошел фейл Рекорд плей тесты, ну, понятное дело от, от всех Начинают там, объектные модели наворачивать, там, едят, там ну, всякие фреймворки для них строить и так далее Для этих целей нужны были отдельные люди, обученные специально Потому что программист там не Он подходил Ну, подходил, но ему было, этим неинтересно заниматься Там был, там была отдельная, слушайте, слушайте до конца Там была отдельная среда Ну QTP работали сколько? Вот, вот, смотрите А теперь смотрите в теперешний ряд Появились open source инструменты которые позволяют делать вам автоматизацию, используя язык программирования. Веб-драйвер, Java. Все. Программист знает Java, этот веб-драйвер вот так. А тестировщик? <laughs> Я целый год пытался тестировщик учить очень сложно, честно скажу. Есть люди, которые схватывают, да, но они программирование быстро схватывают. И чтобы начать тестировщика автоматизировать, нужно научить программировать в первую очередь. А это ой-ой, как непросто. А баранцы все презентации, начиная с того, что каждый тестировщик должен быть программирован. Я на камеру не буду зчеднула.